Міська централізована бібліотечна система провела експрес-опитування Молодь книга-бібліотека на вулицях нашого міста серед юнацтва. Усім учасникам задавалось питання: чи любите ви читати, яку останню книгу ви прочитали, або яка вас найбільше вразила? Чи ходите ви до бібліотеки? Що вам подобається, не подобається в бібліотеках, або якою ви бачите сучасну бібліотеку. Я читаю, а лава электронного боя. Да. Очень люблю. Да, конечно. Да. Так, все. Конечно. Ну, вообще, да. Нет. Нет. Так, все. Не сильно. Да. Да. Э, да. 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 Я помню только название. 50 книг до моего самоубийства. Ну, это тоже интересная книжка. Конан Руйневник произвело хорошее впечатление, тоже интересное. Недавно закончила написание кандидатской диссертации, и у меня все книги были направлены на изучение истории детской литературы. Знаете, как-то много книг, допустим, с Рафаэля Сабутини читал Отещая Одиссея, Капитана Влада, что-то меня было сильно. Шаушенко. Последняя книга, которую я читала, это Дейла Карнеги «Как переплести друзей». Очень понравилась книга, потому что там рассказывается не только о общем мнении, а и о конкретном мнении автора. Последнюю книгу, которую я прочитала, это было «Три товарища». Книга очень понравилась и... Здесь показаны отношения людей, взаимоотношения людей, которых сейчас, к сожалению, нет. Ну, я «Гарри Поттера» читал. «Скромное бояние буржуазии». «Шерлок Холмс». «Джордж Ричард Марти... Мартин. Битва королей». «Собака Баскервилли. «У меня последняя Набокова Лолита». «Прочитал Хемингуэя прощее оружие. Произвела хорошее впечатление». Mm -hmm. на Ну не часто. Времени не бывает. Чаще вот последняя постила это в Киеве была. У нас, к сожалению, в Кировограде есть. Ну те материалы, которые меня интересовали, была вот в Чернеговском в Гайдара, но больше в библиотеки Сухомлинского, вот в Киеве. А, вообще да. Библиотеки нет. Я У нас не своя управлял. домашняя библиотека. Редко но посещаем. Да. Минутах да. надо. Нет. Нет. Да, но редко, больше в интернете. Хотелось больше тех нам для навчания. А их, для жаль, мало. Ну, чтобы было доступнейшая библиотека для всех. Чтобы больше их сделали в электронных видах. Нравится то, что обслуживание и все достаточно материал предоставляют очень быстро, но не нравится то, что очень мало материалов сохранено. Вот именно исторически. Хотелось бы очень много, чтобы материалы оцифровали. Потому что сейчас вот у нас идет технологии, да, вот как бы все много со временем. Много вот библиотеки, даже Киева очень много материалов оцифрованных, у нас, к сожалению, еще пока этого нет. Я бы, наверное, предпочла, чтобы, возможно, современные украинские писатели проводили литературные вечера. Есть, слушайте, чем живет именно автор, что вот он сам думает, что прочитать это одно, а общаться с ним это другое. Чтобы больше было книг ну, разных, то есть не только э, фантастики, а еще там что-то, например, научных. В принципе, там все нравится. Много литературы, которую можно найти. Ну, возможно, если бы был побольше выбор немножко. Много книг. Да. Больше. И... и интересных. Да, интересных и современных, современных писателей, не только классиков. Да ничего, все нравится. Все нравится. Ну, современная библиотека, я думаю, уже скоро не будет, потому что все книги можно найти в интернете большинство. И в основном это все скачут электронные книжки и читают уже. Ну, просто на своїх пострілах. Іксбокс, дуже можна було поіграти. Там більше людей ходило. В принципі, все подобається в бібліотеку. Ну, Там дружелюбний, вежливий люди. Мало людей прикольно. Ну, не знаю, електронний каталог, який-то более розширений. Як показало опитування, молодь все ж таки читає. Інтереси різнобічні, це і художня література і спеціальна. Джерела теж різні, власні зібрання, інтернет, публічні бібліотеки. Отже, якщо врахувати побажання молоді, а це сучасний дизайн, комфортні умови, електронні носії, онлайн послуги, бібліотека може стати сучасним інформаційним центром, який буде популярним серед юнацтва нашого міста.